России, и то, что сегодня наши мусульмане, которые придерживаются традиционного ислама, возмущены, они возмущены этим не менее, чем были возмущены действиями Пусси Райт. Это говорит о том, что для нашей страны уважение ко всем традиционным религиям – это не только основа жизни, это главное преимущество в развитии России. Понятно. Да, пожалуйста. Но все-таки, все великолепно, интересные, полезные мысли. Но то, что вы говорите, опять же, например, вот вы говорите, необходимо, вот у нас есть общее у России, да? Последние лет 20 мы, я думаю, много раз